В озвучке я играл всех. У меня первая главная роль была мышонок в Дамбо. Дамбо, кажется, мы на дереве. Ну, как бы, когда ты не видишь меня, а видишь мышонка, я могу, я стараюсь под него попасть так, чтобы ты видел мышонка. Я работаю каждый день, то как у меня каждый день оно само происходит, мне не нужно дополнительно заниматься. Багира в «Исходнике» самец. Вот как вам это, Алена Константиновна? Я не знала. Да, он в «Исходнике», он самец у Киплинга. Это касается каждой профессии. Слушайте, актерство не исключение. Люди, которые равнодушно относятся к тому, что они делают, страшное зло. Я не убил Кайла Риза. Скоро Т-1000 узнает наше местоположение. Твой сын будет Джоном Коннором. Ты знаешь, машины без него не победить. Rec Square Podcasts.